Доброго ранку. Я Андрій Бахілов і це програма Наше здоров'я. Чому треба планувати вагітність заздалегідь? Існує чимало факторів ризику та хронічних хвороб, які можуть безпосередньо впливати на здоров'я вашої майбутньої дитини. Слухаємо коментарі медиків. Дев'ять місяців вагітності для жінки святий період, але в фізичному плані для її організму це фантастичне перенавантаження. Що конкретно треба знати ще до того, як факт вагітності вже має місце. Рібінка треба планувати для того, щоб він був максимально здоров, желанним в то время коли сім'я цього хоче, не мешал там учбі. и так далее. Но прежде всего это его здоровье, здоровье ребенка и здоровье мамы, которая его вынашивает. Потому каждая женщина и каждая семья должна помнить о том, что если планируется рождение ребенка в семье, надо до наступления беременности посетить врача и с ним посоветоваться. И вот в каких вопросах желательно получить совет врача. Это прежде всего рассказать врачу об условиях своей работы. Нет ли никаких производственных вредностей, которые могут иметь значение для зачатия, вынашивания беременности, здоровья ребенка. Нет ли вредных привычек у родителей, которые имеют большое значение в здоровье и вынашивании беременности? Это прежде всего курение период зачатия и подготовки к зачатию имеет значение курение как отца хроническое, так и матери. А в процессе вынашивания беременности крайне негативное влияние на внутриутробное развитие и последующее здоровье ребенка имеет курение мамы. Дальше. Активное, либо пассивное даже. Мы прослеживаем, что если женщина курит, а до наступления беременности много курили оба родителя. Дети эти, как правило, маловесные. У них плохо раздыхиваются, расправляются легкие после рождения. И в дальнейшем они часто и длительно болеют заболеваниями верхних дыхательных путей. І це доказано всім відомо, що паління це шкідливо для здоров'я, але в чому конкретно? Результати досліджень доводять, що люди, що палять, в 20 разів частіше хворіють на рак. Розпалена цигарка виділяє більш як 40 канцерогенних речовин, що є збудниками ракових пухлин. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожний п'ятий в світі помирає від табакокоріння. У жінок, які палять, викидні трапляються 2-3 рази частіше ніж у тих, що не палять. З 205 людей, що помирають від інфаркту у віці до 44 років, лише два не є курці. Достатньо випалити 40 цигарок поспіль, і це може завершитись літальним ісходом для курця. Что касается употребления алкоголя, это тоже имеет значение в периоде до наступления беременности, это касается обоих родителей, и особенно употребление, казалось бы, таких, ну, может быть, молодые люди считают, что не очень опасных слабоалкогольных напитков, ежедневное, частое употребление, это тоже имеет значение. Потому что половые клетки, которые как бы соединяются с друг с другом и дают новую жизнь, это молодые клетки и они очень подвержены хроническому негативному влиянию алкоголя. Кроме того, из вредных привычек это есть наркотические препараты. У нас есть определенный опыт наблюдения беременных, которые употребляли наркотики до наступления беременности и в период беременности. Существует в мире и у нас в стране даже метадоновая программа, когда наркозависимую женщину переводят на прием метадона, который менее агрессивно влияет на плод на вынашивание беременности и менее тяжелая наркотическая зависимость у новорожденного ребенка. Но тем не менее, если такая ситуация есть у будущих родителей и особенно у мамы, лучше все-таки до наступления беременности предпринять все меры, посоветоваться с наркологом и Сделать максимальный перерыв, так называемую ремиссию на период зачатия и вынашивания беременности. Потому что эта крошечка, которая в утробе мамы развивается, и я уверена, она не хочет быть наркозависимой, и она хочет быть здоровой, и поэтому родители должны понимать о своей ответственности. Кроме того, на этапе планирования беременности надо Помнить, что некоторые заболевания, которыми болеют родители, тоже могут влиять на здоровье будущего ребенка, потому что ряд заболеваний э, наследственно детерминируются. И поэтому, если у родителей там с детства или прослеживается в семье сахарный диабет, особенно по материнской линии, или какие-то психические заболевания как по отцовской, так и по материнской линии, или нарушение свертывания крови, так называемая гемофилия, или врожденные пороки сердца, это как бы требует посетить врача до зачатия супружеской паре. Пройти консультирование не только акушера-гинеколога, а генетика и, возможно, даже определить хромосомный набор родителей для того, чтобы прогнозировать здоровье будущего ребенка. Кроме того, есть болезни, которые связаны с хромосомой, ответственной за пол ребенка. Например, гемофилия. Женщины передают заболевания, а болеют мальчики. И поэтому на этапе планирования беременности и после зачатия можно проводить обследование плода до 12 недель беременности, определять пол плода, и семья может решать, то есть им дают шанс. Если эта девочка, она будет однозначно здоровой, если это мальчик, он будет болеть этим заболеванием. И семья для себя делает выбор. Будет ли она вынашивать эту беременность мама и готова к тому, что родится ребенок с определенными проблемами здоровья, и надо быть готовым к тому, чтобы оказывать ему своевременную помощь. Либо если семья не готова к рождению ребенка, у них есть шанс прервать эту беременность и там, допустим, ожидать беременности плодом женского пола для того, чтобы в семье был здоровый ребенок. Продовження інтерв'ю з Раїсою Бірюковою за кілька хвилин ви дізнаєтесь, як мають планувати вагітність жінки з хронічними проблемами ендокринної системи. Академік Куглев з'ясував, що гормональний фон нашого організму, а також стан нашої психіки і наш настрій залежить від якості нашого харчування. А що з цього приводу думають дитячі гастроентерологи, і які проблеми вважають найбільш гострими, ми з'ясуємо в наступному сюжеті. В последнее время очень увеличивается количество обращений родителей, дети, которых жалуются на боли в животе. В общем-то, боли в животе могут быть различные по интенсивности и по длительности. В общем-то, родители правильно что, правильно делают, что обращаются к врачу, потому что занимаясь самолечением, а самолечение это в принципе применение спазмолитиков, анальгетиков, либо же грелка, это может привести к довольно серьезным последствиям, если у ребенка, например, острый аппендицит. Боли в животе могут возникать и вследствие заболевания желудочно-кишечного тракта, и вследствие различных других причин в организме. Стрессовые состояния, которые возникают у детей в различных ситуациях, это могут быть нарушения питания это может это могут быть гиподинамия, это э, инфекционные заболевания в том числе и заболевания кишечные это могут быть аллергические заболевания э, это могут быть э, часто болеющие дети особенно которые принимают много антибиотиков это может быть э, в общем-то несовершенство биоциноза не полностью развития биоциноз кишечника и могут быть наследственные предрасположенности ну соответственно этому и нужно э, смотреть как э, действует э, с ребенком избегать стресса для ребенка в первую очередь, хотя бы частично, можно или прекратив, или уменьшим количество просмотра, количество страшилок телевизионных, особенно даже в мультипликационном варианте. Рациональное питание Необходимо вообще ребенку. Дети не должны кушать, употреблять в пищу продуктов рафинированных, потому что те пищевые добавки, которые находятся в них, они очень серьезно влияют на работу и печени, и кишечника организм не приспособлен инактивировать различные химические вещества, которые поступают в организм ребенка. И, в общем-то, необходимо отдавать предпочтение домашней еде, в которой не содержит в основном этих добавок. Родители раньше, они сейчас правильно делают, в принципе, раньше они педиатров вынуждали назначать антибиотики. Вот ребенок заболел каким-то простудным заболеванием, доктор, он ну, антибиотик. Сейчас они такого стараются не делать. Они знают о вреде неправильного назначения антибиотиков. Но они забывают о том, что те же консерванты, в общем-то, действуют на кишечную флору, почти так же, как антибиотики. А консервантов, продукта, которые продаются в магазинах, масса, а дети, естественно, получают. Вот сейчас только что был на приеме у меня ребенок год и три месяца. Бабушка дает ребенку шоколад. Значит, шоколад сам по себе продукт хороший, особенно черный шоколад. Но детям таким маленьким, а тем более различные другие, которые не содержат, содержат мало шоколада, больше масел, он практически противопоказан, потому что очень сильно действует нехорошо на пищеварительный тракт. В плане рационального питания это тоже не просто слова. Наш организм – это биологическая система, которая и работает по биологическим ритмам. И выделение гормонов, и ферментов пищеварительного тракта тоже под, подвержены биологическим ритмам. Если бессистемно и бесконтрольный ребенок ест, постоянно ест, или либо ест только два раза в сутки в различное время, то и происходит нарушение пищеварения. Яким є механізм впливу відомого напою Кока-Кола на наш організм? В перші 10 хвилин в організм потрапляє 10 чайних ложок цукру. Це одразу 100% денної норми. Через 20 хвилин починається різке підвищення рівня цукру крові, що приводить до викиду інсуліну. Реагуючи на це, ваші нирки намагаються перетворити максимально можливу кількість цукру на жир. Через 40 хвилин організм завершує поглинати кофеїн, що міститься в колі. Як реакція підвищує? кров'яний тиск, зіниці розширюються, нирки викидають цукор до кровотоку, як наслідок цукру в крові стає ще більше. Аденозидові рецептори мозку плаковано кофеїном, що заважає фізіологічному засинанню. Ще через 5 хвилин організм активно виробляє дофамін, який стимулює центри задоволення головного мозку. За механізмом це схоже на дію героїну. Приблизно через годину після задовільнення спраги колою фосфорна кислота, що є в напої, зв'язує. Кальцій, магній та цинк у ніжньому відділі кишковика, забезпечуючи прискорене виведення їх з тіла. До того ж, цукор та штучні підсолоджувачі також збільшують втрату кальцію з сечею. Приблизно в той же час ступають дію сечогінні властивості кофеїну, через що організм додатково втрачає кальцій, магній та цинк, тобто ті речовини, які разом з солями та водою є основою нашої кісткової системи. Коли збудження стихає, починаються наслідки цукрового передозування, з'являється Ялість та роздратованість. Взагалі, експерти американської спілки біохімії та молекулярної біології встановили, що зловживання газованими напоями не лише сприяє ожирінню, а ще й торкається розумового здоров'я людини. продукты, которые сейчас в большом количестве соблазняют детей своими красочными, своими и рекламами, и красочным оформлением, продукты, в общем-то, как говорю, рафинированные, которые содержат очень большое количество различных ароматизаторов, стабилизаторов, консервантов, которые, в общем-то, очень плохо действуют на желудочно-кишечный тракт вообще и на весь организм вообще. Значит, и дети, в общем-то, очень старые любят, но в этих продуктах уже уже как бы вводится вещество, которое постоянно заставляет их вновь и вновь употреблять этот продукт. Вот, вот возьмем даже тоже Кока-Колу. Выпила еще хочется, еще хочется, еще хочется. И ребенок это пьет. Значит, родители, я на приеме родителям рекомендую даже в таких случаях, что ребенок не понимает того, что ему это вредно. И он будет есть. Если у него на руках деньги, он, естественно, будет употреблять те же чипсы, те же сухарики. Хотя у меня сейчас пятилетние дети говорят, мы не едим чипсов, сухариков. Но остальное все идет в таком же количестве. Значит, поэтому родителям на приеме подробно рассказывается, что перечислять к ним относится нельзя. Зайди в магазин, куда ни посмотри, везде, в общем-то, практически есть добавки в любых продуктах, ну, не исключая фрукты, овощи, которые свежие лежат на прилавках. Наши дети стали гиподинамичны. Вот такая прослеживается, такая ниточка. Значит, школа, парта, дом, стол, уроки, стол, компьютер, все. Да, дети занимаются, у нас многие дети занимаются спортом, но, опять же, они бывают даже перегружены, но как бы... Уход от физкультуры, дети, освободите меня от физкультуры, ребенок просит. Очень часто на приеме приходят подростки, освободите от физкультуры. Этого делать не надо, ребенок должен обязательно физически заниматься. Потому что чем больше человек физически трудится, тем лучше краснобжаются различные органы кислородом. И естественно, они тем лучше работают. Ну и, соответственно, и вес не набирается, потому что очень много полных детей. Плюс к этому, плюс ко всему прочему гиподинамия это приводит к тому, что и нарастание веса происходит у детей. Бороться с инфекционными заболеваниями, с кишечными заболеваниями, в данном случае кишечными инфекциями, я имела в виду. В общем-то, возможно, лично, по соблюдениям личной гигиены, гигиены питания. А бороться просто с инфекционными заболеваниями, это у нас сейчас помогают профилактические прививки, потому что почти ко всем инфекциям уже есть вакцины, почти ко всем. Значит, часто болеющие дети, это дети, у которых происходит снижение иммунитета, а очень большую роль в том же в иммунитете, в поддержке иммунитета играет нормальная микрофлора, которая общем-то избивается опять же неправильным питанием. Ну и в плане э, наследственной предрасположенности, значит, не давать реализоваться наследственной предрасположенности, возможно при, при соблюдении вот тех всех этих правил, которые я собственно говоря перечислила. Ну и часто родители мне говорят: вот мы не можем, вот мы не успеваем, вот невозможно ребенок входит в школу. Ну вот я хочу привести высказывание одного такого немецкого философа, что если у вас есть твердое зачем, то вы преодолеете любое как. Как бороться с этим? Как назначать ребенку? Как правильно воспитывать ребенка? Якщо ви жінка і ваша щитовидна залоза працює з серйозними перебоями, не поспішайте планувати вагітність, поки не почуєте рекомендації досвідчених фахівців медиків у темі репродуктивного здоров'я. Якщо у мами є якісь серйозні А я говорю про заболівання ендокринної системи, це сахарний діабет, це заболівання до злокачественних заболівань, зараз уже. появились у нас женщины, которые пролечены по поводу рака щитовидной железы, закончили полный курс лечения и вынашивают беременность. Либо это серьезные заболевания сердечно-сосудистой системы, врожденные или приобретенные пороки сердца, артериальная гипертензия, то есть высокое артериальное давление или еще какие-то такого плана проблемы. Либо другие заболевания почек, печени в стадии декомпенсации, когда это очень уже серьезно. При наличии вот таких серьезных заболеваний у женщины на этапе планирования беременности она должна обратиться к врачу, который осуществляет по данному заболеванию диспансерное наблюдение за этим человеком. Обязательно сказать ему и врачу, что в ее планах есть рождение ребенка. И тогда до наступления беременности врач проводит более углубленное обследование, направленное на то, чтобы установить, насколько нарушена функция там, сердца или какого-то другого органа провести соответствующую подготовку к наступлению беременности, то есть курс лечения. Если это касается эндокринной системы, там сахарного диабета, более детально подобрать препараты для нормализации сахара. Если это касается заболевания щитовидной железы, определить гормоны щитовидной железы, на каком они уровне как высокий уровень гормонов щитовидной железы, так и особенно низкий уровень гормонов, не скоррегированный до наступления беременности, имеет значение для вынашивания и здоровья ребенка. Низкий уровень гормонов перед зачатием и в ранние сроки беременности ведет к заболеваниям психическим, умственного недоразвития. И поэтому уже в контексте заболевания щитовидной железы и профилактики умственных как бы, расстройств у новорожденного ребенка на этапе планирования беременности и в ранние сроки беременности мы беременной рекомендуем при нарушении функции щитовидной железы, недостаточной ее функции, употреблять препараты йода или йодированную воду. Или йодированную соль употреблять в продукты питания или препараты йода, или если есть заболевание щитовидной железы с нарушенной ее функцией откоррегировать до наступления беременности, а далее во время беременности осуществлять дальнейший контроль и коррекцию этих дозировок. Точно так же, что касаемо заболевания сердца. Если это врожденные или приобретенные декомпенсированные пороки, особенно с повышением слегочной гипертензии, лучше такой женщине посоветоваться с кардиологом и провести вплоть до оперативного лечения. Сейчас многие пороки оперируются, но лучше, если это делается до наступления беременности, тогда у женщины есть шанс выносить беременность и родить самостоятельно, а не подвергать себя риску во время беременности, потому что в 28 недель беременности увеличивается и возникает самый большой круг кровообращения, который обеспечивает плод, и тогда у женщины наступает декомпенсация сердечной деятельности и приходится в срочном порядке проводить какие-то вмешательства для того, чтобы уже прежде всего думать о жизни матери и на второе место уже поставить жизнь плода в данной ситуации. Кроме того, в законе Украины о семье предусмотрено добрачное консультирование. Это очень правильно, но, к сожалению, не каждая будущая супружеская пара проходит это консультирование. Оно добровольное на сегодня. Что оно включает? Оно включает беседу с врачом, специалистом, акушером, гинекологом, генетиком при необходимости. И кроме того, оно включает обследование будущей супружеской пары на инфекции, которые передаются половым путем и могут иметь значение для внутриутробного плода. То есть будущая супружеская пара может не подозревать о таких болезнях, как СПИД сифилис, хламидийная инфекция, уреоплазменная и другие инфекции, которые передаются половым путем. Вступает в брак, не обследуется и до наступления беременности. Затем наступает беременность. Мы видим какие-то отклонения в развитии этой беременности. Проводим обследование на инфекции. А беременным мы всем предлагаем обследоваться на СПИД и сифилис всем и не один раз на протяжении беременности. И если это выявляется во время беременности, то понятно, что не всякое лечение можно назначить женщине во время беременности. Ну а в интересах плода однозначно проводится лечение как сифилиса во время беременности, так и спида. Если у женщины выявляется ВИЧ, носительство антител к вирусу иммунодефицита человека, а мы эти обследования у беременных проводим при взятии на учет до 12 недель и потом в 22-23 недели беременности. Если вдруг выявляется инфицированность женщины, значит у нее есть шанс родить здорового ребенка, Таким образом, что с 24 недель беременности до родов и в родах женщина получает профилактическую противовирусную терапию, и в 98% случаев ребенок родится здоровым, если она все выполняет правильно. Если же она не приходит наблюдаться, не обследуется, и это выявляется поздно, шансы значительно снижаются у ребенка быть здоровым. А хотелось бы, чтобы каждому новорожденному ребенку семья радовалась, а не печалилась и не думала о том, как ему оказывать помощь потом, после рождения. Кроме того, почему вот важнее беседа с врачом до зачатия и в ранние сроки беременности, потому что это самый ответственный момент формирования и развития внутриутробного плода. Первые 12 недель беременности идет формирование органов и систем внутриутробного плода. И вот здесь совет врача является самым важным, потому что если женщина впервые видит врача там, в 15, 20 или 30 недель, то уже мало какие советы могут изменить то, что уже сформировалось практически, и как-то помочь, подсказать. Но, к сожалению, мы встречаемся с ситуациями, когда ряд людей интересует только материальное вознаграждение за беременность и рождение ребенка. То есть они приходят... К врачу заводят медицинскую документацию в поздние сроки, в 30 недель, для того, чтобы получить декретный отпуск, а в дальнейшем пособие по рождению ребенка. А хотелось бы все-таки, чтобы чувство ответственности родителей за своего будущего ребенка формировалось еще до зачатия. Вот же правильное харчуване ⁇ это физическая активность. Можуть заменить и 95% всех лекарств. Добавьте сюда добрый настрой, и, напевно, будете здоровее. До следующей встречи!